десятилетия над родной землей во всех районах города-героя Волгограда вновь вспыхнет россыпь многоцветных звезд. Это праздничное зарево, свет нашей безмерной любви, вечной памяти к поколению войны, свет благодарности нашей всем тем, чья жизнь была отдана отчизне. Помните, люди, передайте детям и внукам вашим. Россия никогда не забудет пережитого поколением войны. Горечь утрат и разрушений, героизм воинов и самоотверженный труд народа в тылу. Это наша с вами история! С праздником, великий народ! С Днем славы и гордости нашей!